Власне, зараз включаємо до нашого ефіру Ганну Романенко, нашого журналіста, який перебув, яка перебуває у Маріуполі. Тож хочемо доброго ранку, Ганну. Доброго утра! Бачимо, що багато подій таких. Які заслуговують на те, щоб бути першими у випуску, тривають у Маріуполі. Власне, ну відбувається останніми днями цей і вибух, і оця вчора колотнеча біля друкарні. А позавчора ми пам'ятаємо, що побили принаймні так це виглядало. Чомусь поруч із депутатом по блоку, який був побитий невідомими людьми, перебувало багато камер. І це відео зафіксували. Что известно, mm -hmm. как развивается? этот скандал. Что, э, власне, тебе известно про то, насколько это побиття было справжним? Ну, я, э, да, я поняла ваш вопрос. Э, действительно, избиение было, но это было не целенаправленное избиение одного депутата. Это была потасовка двух политических сил, которые собрались так стенами городской избирательной комиссии э, и одна. Э, политическая сила, которую представляли сторонники бюд, пыталась проникнуть на территорию, на, на территорию, где проходит заседание городской избирательной комиссии, а... При этом они утверждали, среди присутствующих был кандидат в депутаты городского совета и кандидат, депутаты, ой, кандидат на пост мэра Мариуполя Александра Ярошенко. И он утверждает, что он вполне имел право, законное право присутствовать на заседании комиссии. По какой-то причине представители оппозиционного блока, которые находились под дверью, их было около пяти человек. Они не пускали представителей Бюта, не входили сами и не пускали представителей Бюта. И именно на этой почве завязалась взаимная потасовка. То есть там действительно произошла серьезная драка. Пострадал не только депутат оппозиционного блока Сергей Магера, просто, видимо, его повреждения были... Серйозні і он визвав скору помочь. Другі просто витерлі кров. Ну брака була Тот, це було все справжні. У ці підозри да. в тому, що це було все інспіровано, розіграно. Вони не мають під собою підстав. Нет, нет, это была действительно потасовка, и она была спровоцирована отчасти действиями представителей партии «Оппозиционный блок», которые каким-то своим решением решили, что они могут не пускать кандидата в мэры на заседание комиссии. Действия кандидата мэра, пытающегося с помощью своих сторонников прорваться, тоже нельзя было назвать корректными, но тем не менее вот на этой почве произошла драка. Ну, это трудно назвать режиссурой, Скоріе послідці від драки були ні скілька приувілічені, тому що у пострадавшого депутата опозиційного блоку Сергія Магера цього ліжні большая царапина на лбу. А окрім цих наслідків для самих учасників бійки, які є наслідки для передвиборчого процесу у місті? Ну, на самом деле сама эта драка, это просто маленький эпизод. И на фоне тех событий, которые происходили после этой драки, она как-то померкла. Хотя милиция проводит расследование, проводит проверку. Результаты этой проверки мы пока не знаем, нам не сообщают. Вот, но сейчас все внимание приковано не к этой драке, не к этим событиям, а к бюллетеням и все, что связано с той печатью. Как вы уже говорили... Да, Перед включением, коротко не буду повторяться сегодня, вот в настоящее время, в эти минуты с типографии сосредоточено большое число общественных активистов, волонтеров, кандидатов в депутаты. Люди устали, люди меняют друг друга. Сейчас одна смена уходит, вторая приходит, но отцепление вокруг типографии не снимают. Чем вызвано это отцепление? Тем, что бюллетени, которые сегодня, сейчас, вот вчера и сегодня ночью печатались типографией, они печатались фактически бесконтрольно. То есть типографии находится... Только председатель глава комиссии и секретарь комиссии, члены комиссии не присутствуют. Они не могут контролировать, как проходит процесс. Они не находятся во время запечатывания бюллетеней, что является грубым нарушением закона о местных выборах. Несколько депутатов, кандидатов в депутаты, простите, уже написали по этому поводу заявление в жертвневый отдел милиции и просят разобраться, зафиксировать нарушение украинского законодательства. В настоящее время часть бюллетеней лежит абсолютно бесконтрольно в коробках. Это бюллетени, которые имеют какие-либо незначительные дефекты. Более светлая печать краски или какая-то там точечка, пятнышко на бюллетене. По факту такие бюллетени не могут использоваться в процессе. Но они могут быть использованы для фальсификации, считают активисты. И поэтому они взяли под контроль эти коробки бюллетенями. Они просто хаотично стоят, огромные коробки с бюллетенями, число которых никто не знает, никак напечатанных, никаких ни вот таких вот дракованных. Типа активисты говорят, что они не снимут отцепление до тех пор, пока все бюллетени не будут там официально пересчитаны, запротоколированы, их количество не передано на избирательные участки. Они опасаются, что вот эти вот часть бюллетеней может каким-то образом нелегально быть вывезена для того, чтобы использовать в дальнейшем для классификации выборов. Вот такая вот ситуация.